Всем привет! Сегодня я хочу рассказать вам про поиск Volkswagen Polo, сколько они стоят, в каких комплектациях, с какой коробкой, чтобы вам было проще перемещаться по видео. Все тайм-коды я приложу в описании к видео и в комментарии в закрепе. Может быть, кому-то что-то будет неинтересно, переходите на ту часть видео, где вам будет интересно. Чтобы лучше понимать ценообразование бэушных автомобилей, нужно знать, сколько стоят новые. На сегодняшний день в Челябинске новые Polo на механике с подогревом лобового и на климате стоят в районе 900-960 тысяч рублей. Это просто цена автомобиля, которая стоит в шоуруме. Да, цена может быть другой и может быть чуть ниже. Есть блогеры, которые вам рассказывают, как торговаться при покупке новых автомобилей и так далее. Но нужно сразу сказать, что масс-маркет, автомобили масс-маркета не имеют огромных скидок. И если в Москве при куче дилеров можно хоть что-то выбить, то в монорегионах, таких как Челябинск, Свердловская область, таких как Уфа, каких-то грандиозных скидок 200-100 тысяч вы получить не сможете. Либо вам нужно взять этот автомобиль в кредит, либо вам нужно отдать свой автомобиль в трейд-ин, вам его оценят на 100-150 дешевле и сделают вам какую-то скидку на новый автомобиль. И надо считать, будет это выгодно или нет. То есть цена нового автомобиля в районе 900 тысяч рублей. Сколько стоит бэушный Volkswagen Polo на механике года 2014 в Челябинске? Цена у нас 500-550 тысяч рублей. Именно в этот бюджет вы наверняка сможете найти хороший автомобиль. Какой она будет комплектации, здесь как повезет и от вашего желания. В эти деньги может попасться какой-то простой полик без климат-контроля, без подогрева лба. Но за нормальный ценник, с небольшим пробегом, обслуженный и так далее, почему его не взять? Может быть, вам попадется машина дороже на 30 тысяч, но она будет на климате, на подогреве лба, на сигнализации. И почему бы не взять его? Нужно смотреть в каждый конкретный случай, но в эти деньги, в этот бюджет вы точно сможете найти хороший Polo. А если говорить о ценах дешевле 500, то здесь все гораздо сложнее. Либо автомобили будут иметь критичные кузовные ремонты, возможно, они будут после такси, возможно, они будут просто после курьеров с большим пробегом. То есть Volkswagen Polo покупают, как и Rio, и Solaris, люди, которые и работают на автомобилях. Это не обязательно такси, это различные курьеры, различная доставка, возможно, какие-то мерчендайзеры, либо торговые представители. В общем, машина на самом деле для многих рабочая. И здесь важно найти личный автомобиль, а не рабочий, чтобы он был хорошим. При этом нужно еще, чтобы у него не стучала поршневая. Надо, наверное, пару слов рассказать о стуке поршневой. По моей статистике, 1 из 3 автомобилей будет без стучащей поршневой. То есть 30% автомобилей только будут не стучать поршнями, а остальное будет с характерным стуком. Покупать с этим стуком или нет, решайте сами, но дело в том, что клиенты действительно, когда услышат, как работает двигатель, покупать его не хотят. Да, вы в комментариях напишите, что с этим стуком можно проехать 300 тысяч и больше, и я с вами даже соглашусь. Но в масштабах подбора, поиска автомобилей хочется найти машину без такого нюанса. Если подытожить все, что я вам только что рассказал, в Челябинске хорошей покупкой Volkswagen Polo на механике будет где-то около 2014 год за 500-550 тысяч рублей в комплектации с климат-контролем, с подогревом лобового стекла, желательно из-под одного собственника, с хорошим кузовом без окрасов. Нужно понимать, что машины не новые, могут быть какие-то некритичные окрасы, либо какие-то небольшие царапинки, может быть вмятины. Это нормально, автомобили не новые, но чем их меньше, тем лучше, естественно. Этот автомобиль должен быть обслуженный, может быть у дилера, может быть в клубном сервисе, может быть еще где-то, но должно быть подтверждение обслуги, и двигатель этого Polo не должен стучать поршнями. Я нашел такой Volkswagen Polo, это 2014 год, механика на климате с подогревом лба. Цена всего 510 тысяч рублей в руки, 77 тысяч километров пробега, полностью дилерское обслуживание от и до, от начала и до конца. Последнее ТО сделано 6 тысяч километров назад с заменой помпы. И вообще ТОшки были и 13 тысяч рублей они стоили, и 25, и поменяли там сайлентблоки, и не жалели в этот автомобиль денег. То есть человек, который ее эксплуатировал ее в личных целях и все делал как нужно, и все, что ему говорил дилер, он также делал. Но мой клиент, узнав, что этот автомобиль продает перекуп, от него отказался. Давайте мы посмотрим, от чего отказался мой клиент. Так, ребят, вот эту машину не забрал клиент.
2014 год, без окрасов. Смотрите, какие дефекты. 77 тысяч пробега. Это, как видите, даже не дефект. Просто пальцем убирается все. Сколов фактически нет. Заводская резина стоит Кама в идеальном состоянии. На дисках комплектация Style. Вот смотрите на бампере, какой дефектик есть. Этот Volkswagen Polo стоит 510 тысяч рублей за 2014 год. Сзади резина, да, она по сути как новая. Арки идеальные. Уже немножко пыль, конечно, села. Машина практически без вопросов есть. Здесь, смотрите, совсем небольшая вмятинка. Есть у нас вот такая вмятинка на заднем крыле. Это все делается без покраски, спокойно и легко. Салон. Все чистенько. Ничего не умотано. Идеальное сиденье. Обслуживание у официального дилера. Последнее ТО с заменой помпы. По оснащению, смотрите, климат. Вот он. USB, AUX, SD-карта. Подключение телефона. Громкая связь. Подогрев лобового стекла. Тяжело мне будет сфокусироваться. Ну, в общем, вот она кнопка. Стекло здесь замененное. Оно 2016 года. Все бумаги на замену есть. Все это делалось у дилера. Двигатель без стучащей поршневой. Заводская батарейка. Здесь у нас все болтики стоят на месте. На капоте тоже багажник. Идеально чистый. Запаской ни разу не пользовались. Здесь все целое. И полный комплект, то, что было с завода. Все есть. По шовчикам без вопросов. Машина без окрасов. Есть небольшие скольчики вот такого плана. Где они тут еще? Я их что-то даже... Ну, как вам состояние автомобиля? Да, есть небольшие нюансы, есть небольшие царапки, там, может быть, вмятины. Я вам их все показал. Машина не новая и совсем идеальный кузов, ну, маловероятно, что вы когда-то найдете. Здесь все делается без покраски, дешево, и, в принципе, это никак не влияет на эксплуатацию. А самое главное, что и поршневая у этого двигателя не стучит. Сейчас я хочу вам показать 3 разных Volkswagen Polo, 3 работы двигателя. И ходят такие слухи, что с 2014 года они уже не стучат поршнями. Все увиденные автомобили будут 2014 года. И второе, что я очень часто слышу, Polo стучит только на холодную, а когда прогреваются, то перестают стучать. Итак, давайте послушаем работу двигателя 3 разных автомобилей. И вы наверняка услышали, что такое стучащий двигатель Polo. При этом машины и 2014 года и были прогретые. И их пробег не 77, а 50 тысяч километров. Вот и получается, что независимо от пробега, независимо от года выпуска, эти ЦФНА могут или стучать, или не стучать. Естественно, этот полик от перекупа я отдал другому клиенту. Они довольно счастливы, уже давно поставили его на учет и эксплуатируют. А почему его не забрал другой клиент, который от него отказался? Здесь нужно сказать поподробнее. Приехал он с другом. Когда люди приезжают с кем-то, кто-то начинает негативить, разговор зашел в то русло, что эти автомобили стоят дешевле, что 510 тысяч рублей цена не то чтобы хорошая, а она в принципе достаточно высокая.
Хотя по моей практике я вам скажу, что и бомжовые варианты иногда люди продают дороже. И то, что не хочет покупать один человек, с удовольствием купит другой. А в конце прозвучала такая фраза: «Сергей, я хочу купить честный автомобиль». На мой вопрос: а этот разве автомобиль не честный? Ведь он обслуженный у дилера, есть все бумаги, он недавно после ТО, он целый, он в хорошей комплектации и за абсолютно адекватные деньги. Мне поступил ответ, что я хочу машину от владельца. Для всех хочу сразу сказать: нет разницы, у кого вы покупаете хороший автомобиль. Хорошую машину может продавать любой человек, и перекуп в том числе. Весь этот хайп, что у перекупов только говно, он идет и будет идти еще очень долго. Но далеко не все работают только с кривыми автомобилями. Многие перекупы берут хорошие автомобили по нормальной цене и по нормальной цене их продают. Товарищ моего клиента сказал, что эта цена далеко не хорошая, и что в интернете куча автомобилей за даже дешевле в радиусе 500 километров от Челябинска. Но когда вы начнете ездить к одному, к другому, к третьему, вы поймете, что там автомобили ничем не лучше. Они дешевые только в объявлениях. Когда вы приедете и увидите кучу косяков, смотанные пробеги и так далее, вы просто прокатаете деньги и останетесь с носом. Своему клиенту, который отказался от такого автомобиля, я пожелаю найти хорошую машину, несмотря на все. Возможно, вы ее действительно найдете, а возможно, вы все-таки осознаете, что зря не купили за 510 тысяч отличный Volkswagen Polo. Мне всегда хочется вам показать разницу от того, что покупается и что продается. Но, к моему сожалению, или к счастью, я давно не езжу и не смотрю абсолютно все продаваемые автомобили, как это было 5 лет назад, ведь появились различные базы. Да, я снова про автотеку, и сегодня покажу вам, что продается в Челябинске, за какие деньги и какие Volkswagen Polo вы можете купить. Я выбрал, посмотрите, 2014 год, механику, и в принципе все. Ни цену, ничего остального я не выбирал. У нас всего лишь 8 объявлений, которые можно посмотреть. И вот видите, компания по подбору и продаже бэушных автомобилей, вот такой вот полик за 520 тысяч рублей. Тут даже и видео есть, и вроде как есть абсолютно все. 90 тысяч пробега, 2014 год. Смотрите, один владелец, черным по белому. Я вот это все читать не буду, давайте перейдем в автотеку, и мы видим, что у нас 4 владельца, регистрация на юрлицо, 1 расчет ремонтных работ и 2 ДТП. Вот такие вот у нас ДТПшки. Одна и вторая, тут просто повреждено написано. На 20 тысяч ничего серьезного, есть и ТОшки дилерские, которые здесь видно. Но посмотрите, машина продается с 8 июня 2019 года, достаточно давно. Давайте посмотрим цены, за которые они продавались. 520 она стоит и сегодня, и 499 была цена, и здесь 499 была цена. В общем-то, если мы посмотрим в салоне, что есть, а здесь нет ничего, здесь... Не пойму я, это пластиковый руль или нет, но нет ни климат-контроля, ни подогрева лба. Вот можете и сравнить с тем, что все-таки предлагал я. Предлагал и на 10 тысяч дешевле, и в более жирной комплектации. Дальше. 505 тысяч, 14 год, можно сказать 100 пробега, но 85 лошадиных сил. Машина с одним расчетом ремонтных работ, с некритичным на 20 тысяч. Тут фонарь, бампер, ничего слишком критичного, но с самым бомжовым мотором, который есть. Ну и здесь видите, ни климат-контроля, пластиковый руль, все то же самое. 14 год. 390 тысяч рублей, 180 пробега. Этот автомобиль, в принципе, мало кто будет готов купить из-за пробега. Если же мы посмотрим, что с ним, 2 ДТП. Переходим в Челябинской и Свердловской области. Вот так вот оно выглядит. Нужно разбираться, что там на самом деле. Следующая машина. 483 тысячи, 2014 год, 79 тысяч пробега. У официального дилера купили, один хозяин, богатая комплектация, сервисная книжка, все в идеальном состоянии, как это обычно бывает. Очень неплохо выглядит по фотографиям. Он и на климате, и на сигнализации с автозапуском. В общем-то, та же самая комплектация, которую купил у меня клиент, и в принципе с точно таким же пробегом, только дешевле. Заходим и видим, что 16 историй обслуживания, 2 кузовных ремонта, 2 ДТП и скрутка пробега. Последнее показание пробега 139 тысяч. Вот так вот это выглядит. Текущий ремонт у дилера в Казани был. Здесь различные ТОшки, ремонты по гарантии и так далее. Все прописано. Вот так выглядит у нас кривая пробега. И вот они, цены этого автомобиля. За какие цены они продавались ранее. Сами решайте, нужна вам такая машина, нет.
Нет, она чуть-чуть подешевле, но имеет некоторые нюансы, ДТПшки, с которыми нужно разбираться. 489 тысяч рублей, 2014 год, 107 тысяч пробега и максимальная комплектация на механике и надежная в отличном состоянии, в родной краске, и бережная эксплуатация, и подогрев лобового стекла, и автозапуск. Один собственник, недавно была замена масла в двигателе. Переходим в автотеку и видим, что обнаружена скрутка пробега, 2 расчета ремонтных работ. 20 тысяч рублей и 44 тысячи рублей. Смотрите, двери, замена, дверь, ручка, порог. Ну, в общем-то, не знаю, в каком она на самом деле состоянии. Здесь видите, что со 100 тысяч она выставлялась ранее пробегом, а потом она оказалась пробегом 90 тысяч, а потом со 107. То есть тоже у автомобиля есть определенные нюансы. И, как видите, ранее она продавалась за 469 тысяч рублей. Ну и машина-то все-таки у нас 2013 года выпуска, а не 2014, как нам пишут в объявлении. Вот обратите внимание, 2013 год. 2014 420 тысяч рублей. Очень дешево, на 105 сил. И пишут, что один хозяин, машина в салоне, эксплуатация без ДТП и так далее. У нас обнаружена скрутка пробега. Обратите внимание. Давайте посмотрим, что это, техосмотр или что. Размещение объявления было с 89 тысячами пробега, потом она стала 77. Но если вы откроете старое объявление, увидите: легкий перевертыш, пострадала только правая сторона и крыша. ДТП не зафиксировано, один хозяин. И, пожалуйста, возвращаемся и смотрим, что в отличном техническом состоянии, эксплуатация без ДТП. ДТП не зафиксировано, без ДТП. Получается, что и не наврал. Но про легкий перевертыш немножечко умолчал. Фотографии перевернутой машины, к сожалению, нет. Есть вот здесь вот фото разные, но здесь машина выглядит абсолютно целой. 425 тысяч за 2014 год. Можно вот это все даже не читать в описании. Просто перейдем сразу в автотеку и видим 2 расчета ремонтных работ и обнаружено ДТП. Вот такая у нас ДТПшка на 67, там, на 66,5 тысяч. Одно ДТП, на 13 другое. Ну, может быть, она это и не самая плохая машина, но каждый сам решает, хочет он такое покупать или нет. И последняя машина, 525 тысяч рублей за 2014 год. На ней, видите, 85 сил и 94 тысячи пробега. Есть какое-то ДТП. Возможно, просто лопнул задний бампер. В остальном без каких-либо нареканий. И техосмотр сходится, и абсолютно все. Но машина с Курганской области, с какой-то деревни или села. Вот и все, что продается в эти деньги. И эта машина у нас на климате, несмотря на простой мотор, она на климат-контроле будет. И наверняка там есть подогрев лобового стекла. Да, действительно, есть и подогрев, и сигнализация, и климат-контроль. Но и цена 525 за больший пробег, чем я хотел отдать клиенту, 85 сил. Вот и все, что продается в Челябинске. И то, что я отдал за 510 тысяч, это самый выгодный вариант с наименьшим пробегом, полностью обслуженный, с полностью дилерской историей. Ну вот все, что продается. И когда вы видите маломальски более-менее хорошую цену до 500 тысяч, вы получаете либо бомж-комплектацию, либо кузовные работы, либо смотанный пробег, либо еще что-то. Именно поэтому я и говорю, что Polo в Челябинске стоит 500-550 тысяч рублей. На сегодня у меня все. Хороший автомобиль все-таки купил другой клиент. И все, что продается, вы видели. Проверяйте автомобили, проверяйте их через автотеку, не катайтесь, не смотрите абсолютно все машины, которые продаются. Будьте умнее, не думайте, что в других городах автомобили лучше. Всем спасибо за внимание. До новых встреч.